сами рядом с ней встаньте, с собакой. Не надо уходить от нее. Хорошо. Все, досчитали, отошли. Ниже? Да, ниже отошли. Команду рядом отошли. Рядом. Хорошо, молодец. Развернулись, отошли туда опять. Лежать. Это пока еще только разминка, ребят. Давай. Собаки, команду рядом. И пошли. Хорошо, развернулись, дальше пошли. Молодец. Хорошо. Между собаками дистанция. Большая просьба. Гам, пошли. Поехали. Сюда иди, Гам. Сюда иди. Рядом. Рядом команда. Рядом. Хорошо. Рядом. Остановились. Рядом. Хорошо. Похвали собаку, похвали собаку. Спокойненько, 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 спокойненько. Похвали собаку. Хорошо, Ир, давай, тоже, пошли. Ген, вы за ними. Коль, вы за ними. Рядом. Похвали собаку, лакомство дай собаке. Теперь делаем вот что. Гам. Сюда иди. Теперь делаем змейку. Начинаем змейку оттуда. Проходим вот эту змейку. Вначале сюда, разворачиваемся, потом эту змейку уходим туда. Гам. Идете так, рядом, сюда. Гам. Оп. Пошел. Рядом. Хорошо. Рядом. Рядом. Хорошо. И сюда выходите, уже здесь хвалите собаку. Рядом. Рядом. Хорошо, хорошо. Только когда идете, старайтесь, чтобы собака Рядом. не через огонь пузом перешагивала, а ну как-то обходила все-таки. Потому что пузо, оно пузо. Так, следующий. Хорошо. Рядом. Вот, хорошо, хорошо. Похвали собаку. Вот. Если готовы, пожалуйста. Пошли. Рядом. Хорошо. Рядом. Рядом. Проходим, проходим, проходим. Ай, молодец. Юль, подключайся за Ирой. Хорошо. И опять туда же. Кто прошел еще раз? Нормально. Рядом. Нормально, нормально. И собаки друг к другу уже нормально относятся, да, почему-то? Все заходим сюда в квадратик. Кладем своих собак. Заходим, заходим, господа. Заходим и кладем своих собак. Вот. Кладем, кладем, кладем. Все. Собакам команда лежать. Молодцы. Хорошо. Лежат собаки. Хорошо. Сейчас попробуем сделать. Попробуем сделать. Не все, не все, не все. Кое-что сделать, а вы посмотрите, как это будет получаться. Причем ничего страшного, если не получится. Потому что собаки учатся, как и вы. Итак, значит, делаем следующим образом. Вы с собачкой подходите, выходите вот сюда, собачку укладываете вот сюда, лицом в ту сторону. И отходите
Пожалуйста. Бежи. Подходим. Собаки, подходи. Собаки, подходи. Так, положили вещи рядом с собачкой, обозначили. Отошли от собаки. Обозначаю место или для комплекса? Я что просил положить? Сидеть. Место. Подзываем собаку. Ко мне. Хорошо. Посылаем на место. Место. Собаки. Недурственно, недурственно. Собаку посадить, вещь забрать. Отходим. Рядом. Сейчас. В общем-то, наша программа закончена, но пока вот горючка горит, значит, большая просьба, если вы сейчас отпускаете своих собак, чтобы они тут не бегали, да, лучше пока не отпускать. Вот, кто хочет еще поработать, походить тут около огня, там, ну, собачку, да, вот так, походите, я только за. Понятно, да? Но на что хочется обратить ваше внимание? На то, что когда вы пришли сюда, собаки тут начали друг на друга там что-то какие-то косые взгляды бросать, там от огня что-то жопы двигать, прочие дела. Походили, поняли, что ну не открутиться им от этого мероприятия, лучше уж пускай, да, помрем так все вместе здесь, нормально. Вот. Чем быстрее помрем, тем быстрее освободимся. И перестали рычать, перестали там шарахаться. Я к чему говорю? Не то, что вы должны вот каждый день подходить вот так вот зажигалкой в нос там тыкать. Нет. Чем больше вы собак будете подставлять под нестандартные ситуации, ну что значит нестандартная? Она сегодня нестандартная, завтра вам эта ситуация уже будет как стандартная, понимаете? Вот. Чем больше вы собакам показываете вот эти вещи, и не просто показываете, а помогаете преодолеть какие-то страхи. Не то, что это даже не страх, это просто от незнания. Собака видит, что что-то такое непонятное и пытается это либо уйти, либо избежать как-то, либо что-то еще. Если вы собаке показали, что ничего страшного в этом нет, это можно преодолеть вот так, так и так. Можно обойти, можно перелезть, можно сделать так, можно сделать эдак. Поэтому чем больше вы вот эти вещи показываете собакам, тем собаки лучше развиваются. Для нее это все становится как фон в жизни. Игра. Понимаете? И поэтому, ну как, для нее это уже не удивительно. Вот он ходит, были бы у него лапы там поздоровее, он бы сейчас бегал тут. Ему эти беготня, это уже пипец, он этого костра насмотрелся столько, что. Вот. Поэтому готовьте своих собак для жизни, не для выставок, для жизни готовьте. Выставки они сегодня есть, завтра нет. А жизнь, она продолжается, поэтому так что такие вот дела. Спасибо.